По улицам Пусты И за... ангелы за... И, пели. и тебя Позвал Один веселый Парень И улыбнувшись он сказал Послушай, Ты тоже помнишь Как ты пущу что жизнь моя была отцом сотворена И каждую неделю ты молился за меня И вновь случилось чудо Открыто солнце на окна Спаси Господа Вслед за Ним, другой подходи, Тебя благодари. За то, что в прежней жизни Ты его благословил. Дам ты все, что мог, и вот теперь там, где Бог. Спасибо. Я, когда Иисус, спаситель, тебя за руку взял И Он сказал, послушай и посмотри, дитя Вот твоя награда, и это все любовь твоя Славу Господа Отца, по славу Господа, на Господа Отца. Совета и старейшин поздравить вас и вашу концепцию церковь с годовщиной. И прежде всего мы хотим сказать спасибо вам за жертву вашу. Спасибо вам за все. Спасибо, что через эту жертву мы познали Бога. Мы изменились. Спасибо вам, пастор, за ваши бессонные ночи, ваши молитвы за ваши учения, ретриты. Вы как духовный отец, настоящий отец, вы тренируете нас. Вы нас гоните, вы нас заставляете, и это хорошо. Спасибо вам за вашу любовь, за вашу защиту, за ваше покровительство. Спасибо, что мы стараемся быть похожими. Мы следуем, следуем за вами. Мы последователи, мы... Э, ученики и дети ваши, сыновья. Спасибо вам, пастор, что вы человек великой судьбы. Вы небесных ценностей. Вы ходите по воде. Вы способны преодолевать трудности. И мы это все видим. Мы это принимаем для себя. Спасибо, что вы есть тот Божий дар, который был послан на Украину. И мы воспринимаем как Отца. Мы воспринимаем как дар Божий. И Господь, э, мы благодарим Тебя за вас. И пастор Сыны, вот это ваша команда. Это мы, ваши сыны, сыновья, мы ваши последователи. И в этот день я хочу сказать вам, что мы не подведем вас. Мы не подкачаем вас. Мы будем стараться. Мы будем подражать вам. Мы будем следовать за вами всю нашу жизнь. Аллилуйя.